Сегодня мы попробуем поговорить на довольно парадоксальную тему. А именно подумаем, какая стратегия была бы наиболее эффективна для Путина и компании прямо сейчас. А стратегия эта была бы такая – закончить немедленно войну. Скажем честно, Путину и его окружению все равно на Киев, Одессу, Мариуполь или Донецк. Если хоть немножечко знать, что это за люди, то просто невозможно без смеха читать выкладки некоторых западных аналитиков. Дескать, Путин начитался Ильина, наслушался Дугина и реально задумал возродить Российскую империю. Но в реальном мире все гораздо банальнее и примитивнее. Война затевалась с целью продлить пребывание в Кремле и укрепить свою власть. Но спустя 1,5 года диспозиция совершенно иная. Теперь продлить власть Путина может не продолжение войны, не победы, которых не будет, а немедленный мир. Это как в старой притче про козу. Когда вы подселяете кому-то в дом козу, качество жизни в этом доме падает так быстро и драматично, что победой становится просто возвращение статуса кво. Счастье от того, что козу увели, перекрывает собой все. И с войной сейчас то же самое. Раз уж Владимир Путин заделался большим ученым-историком, то мог бы обнаружить очевидную истину. Никогда в обозримой исторической перспективе идея быстро и победоносно повоевать для России не оправдывала возложенных ожиданий. Крымская война, русско-японская война, зимняя война с Финляндией, афганская война, чеченская – каждая из них оказывалась не маленькой и победоносной, а тяжелой, кровавой и бесславной. Но было кое-что еще. Лучшей новостью для всего российского народа каждый раз оказывалась не борьба до победного конца, а мир. И чем дольше длилась кровавая катавасия, тем меньше хоть кого-то волновали условия этого мира. Радость от того, что люди возвращаются домой, а страна возвращается к нормальной жизни, была настолько сильна, что всем было плевать, с чем они возвращаются. Как правило, несолоно хлебавши. История не оставила свидетельств, чтобы хоть кто-то возмущался возвращением советских войск из Афганистана без побед и достижений. Сейчас никто не вспомнит, зачем вообще они туда ходили, хотя еще живо поколение, которое там воевало. Зато примерно вся страна в едином порыве радовалась, что люди возвращаются домой, а своих детей призывного возраста больше не нужно так отчаянно прятать в погребе. Идеальный предвыборный подарок гражданам и лучший вариант как можно дольше продлить свою власть сейчас для путинской системы – это 24 февраля наоборот. Такие же бесконечные колонны солдат и техники, но выходящие с оккупированных территорий обратно в Россию. Никаких больше смертей, никакой угрозы мобилизации, никакой накачки ненавистью по телевизору. Просто нормальная жизнь. Вам сложно представить себе масштаб благодарности и народного энтузиазма, который возникнет по результатам такого решения. У вас даже по самым провоенным оценкам, даже по вашим же официальным соцопросам, больше половины граждан примут любое решение. Хоть Киев брать, хоть Донецк сдавать. Больше половины граждан говорят: делайте, что хотите, только отвалите от нас. И что мешает взять и завтра вывести войска и с оркестрами и цветами под камеры федеральных каналов встретить их в центрах российских городов? Тут непонятно даже, кто может быть против. Кого тут бояться? Ту самую Z-публику, которую сами создали и раскормили. Тех самых персонажей, которые по-русски 2 слов связать не могут, но обрели многотысячные аудитории на риторике ненависти? Так вы же сами убедились, чего стоят эти граждане и кому они нафиг нужны. На глазах у всех полиция скрутила ласты главному поджигателю Донбасса, бывшему полковнику ФСБ Гиркину, без 5 минут исполнив ордер Гаагского суда. Ну и какова была реакция его сторонников? Из почти 800-тысячной аудитории Гиркина поддержать его пришли лишь пара десятков человек. Да и те тихо и спокойно покричали «позор» и разошлись. А остальной Z-телеграм, ощутив первое дуновение угрозы, сидит сейчас тише воды ниже травы. Одной фотографии Гиркина в судебном аквариуме хватило, чтобы язык турбопатриотов перестал мести как помело, и чтобы они перестали крыть армейское и политическое начальство последними словами. Такие вот оказались влиятельные правдорубы бесстрашные. И это еще война не закончилась. Это еще у них есть аудитория. Что ж будет, когда и то, и другое исчезнет? А я вам скажу, что будет.
С ними случится то же, что случилось с теми несчастными, которым хватило глупости поверить в ваши байки о русской весне 9 лет назад. Они быстро вернутся в свои хрущевки и с просиженных диванов будут ныть и плакать о былом величии на аудиторию в пару сотен таких же никчемышей. Казалось бы, другая, вроде бы более значимая проблема. Как оформить свое отступление юридически? Казалось бы, тут есть нерешаемая проблема. Ведь придется уходить с территорий, которые Россия уже объявила своими. Что, Конституцию снова переписывать, фиксируя свое поражение на бумаге? Граждане, спокойно, не надо ничего переписывать. Ведь вы это уже проходили. На свете есть город Херсон, который по вашим бумагам является российским муниципальным образованием. В ЕГРЮЛ, в Росреестре, во всех базах данных и официальных документах прописан городской округ Херсон в составе Херсонской области, входящей в Российскую Федерацию. Вот уже почти год в российском документообороте присутствует город-призрак. Я вам больше того скажу. В том же документообороте существует и город Запорожье, до которого российская армия вообще не дошла. Запорожье тоже вгрузили в Росреестр, и Россия официально обогатилась улицами независимой Украины и Ивана Мазепы. Зачем чинить то, что не сломано? Уже скоро год, как Россия живет с виртуальными границами. У нее уже почти год есть бумажные города. Относительно них на полном серьезе принимаются всякие решения и создаются нормативные акты. Если открыть ЕГРЮЛ, можно офигеть от количества юридических лиц с адресами в городе Херсоне. В принципе, вам хватит ума даже с них налоги в будущем году потребовать. Вот есть ООО «Копакинг Херсон». Вот у него есть ИНН, вот УГРН, все как положено. Форма налогообложения указана, юридический адрес с почтовым индексом есть. Так почему бы не отправить по этому адресу письмо с требованием предоставить отчетность? Так что вам мешает такую чудесную практику распространить вообще на все оккупированные территории Украины, с которых вы свалите? Посадите где-нибудь в Москве-Сити администрацию Запорожской и Херсонской области, Донецкой и Луганской народных республик. Получите сотни новых рабочих мест для детей-любовниц и любовниц детей. И все эти люди будут усердно переименовывать улицы, принимать программы долгосрочного развития, утверждать планы благоустройства и осуждать преступления киевского режима. Год назад и я бы сказал, что это невозможно. Ведь нельзя просто взять и забыть, что в состав Российской Федерации входят какие-то села, города и целые регионы, которые эта самая федерация вообще никак не контролирует. Но вы же сами доказали, что еще как можно, что утрату захваченных территорий вообще не обязательно фиксировать. Что можно жить в мире чистых абстракций. Ну, будет Россия печатать свои карты и вести свои реестры, где она выглядит совсем не так, как считает весь остальной мир. Ну и ладно. Да, одно описание этого процесса выглядит как бред и издевательство над здравым смыслом. Как какой-то глупый анекдот. Но в этом-то и фишка. В этом-то и доказательство. Люди в стране и слышать не хотят ничего про развязанную вами кровавую бессмысленную войну. Они даже слушать не хотят, не то что спрашивать, как там дела с российским городом Херсоном. Да им наплевать. Можно не сомневаться, что столь же сильно людей будет интересовать оставленный Мелитополь или Донецк с Луганском. Просто где-то внутри виртуальных границ РФ будет реальная граница с Украиной. Ну и кому какое дело? Вон в Яндекс.Картах давно уже случилась мировая революция и коммунизм. Государственных границ вообще на них нет. А вам что так мешает? Ну или еще проще. Назовите эти территории временно оккупированными. А не хотите, так и вовсе никак не называйте. Уж не мне вас учить забвению и государственной амнезии. Пройдет пара лет, все окончательно обо всем забудут. Ну и снова примите поправки к Конституции, где будете очень много говорить про заботу о детях, уважение к старикам и память о Великой Отечественной. А маленькой поправочкой ко второму чтению из Федерации будут удалены 4 субъекта. Ну и что? Кроме Екатерины Шульман никто этого и не заметит. Отдельный, конечно, разговор тут Крым. Он, конечно, тоже оккупированная украинская территория, но он живет в составе России юридически и фактически уже 10 лет. Этот вопрос никто не забудет, и обязательно нужно будет как-то его решать. Но, скорее всего, не на фоне вывода российских войск из остальной Украины. И, скорее всего, не в то время, пока Путин остается у власти. Стрелять по Крыму при условии вывода войск с остальных оккупированных территорий никто не станет. Самое главное, что у вас, будем честны, не то чтобы есть какой-то другой выбор. Чем дольше будет идти война, чем больше людей будет в нее вовлекаться, чем больше трупов и инвалидов будет возвращаться в Россию, чем более явным будут экономические проблемы,
тем тяжелее вам будет поддерживать иллюзию нормальности. Да, вам удалось договориться с Пригожиным. Но в первую очередь не надо забывать, что Пригожинский бунт вообще случился. Что спустя ровно 16 месяцев война вам послала черного лебедя, которого ни с чем не спутаешь. Дала сигнал, что не получится обучать сотни тысяч людей безнаказанным убийствам, освобождать десятки тысяч зэков, раздавать оружие кому попало и одновременно вытирать ноги о собственную армию так, чтобы по вам не прилетело. Какой у вас дальше план-то? Втянуть в войну вместо сотен тысяч миллионы? Чтобы миллионы людей у вас голые и босые по окопам сидели? Чтобы появился целый социальный класс вооруженных людей, которые вас ненавидят? Эту войну, если вы желаете сохранить власть, так и так придется заканчивать. И думать сейчас надо не о том, существует ли шанс на хоть какие-то победы. Побед не просто не будет, они вообще нафиг никому не нужны. Думать надо о том, какой масштаб последствий вы получите после войны. Грузинский реформатор Каха Бендукидзе в 2014 году говорил о реформах в Украине. Реформы сейчас — это не вопрос о том, будет Украина жить чуть богаче или чуть беднее. Это вопрос о том, кто их проведет, Украина или Владимир Путин. А сейчас вы в аналогичном положении. Нет вопроса, будет ли закончена война. Есть лишь вопрос, успеете ли вы закончить ее сами. Пока у вас для этого есть хоть какой-то запас легитимности и поддержки. Большевики даже по меркам российского революционного движения были абсолютно маргинальной силой. Но они были единственными, кто сказал: нам пофиг на условия, нам нужен мир любой ценой. И для осени 17 года, когда с начала Первой мировой прошло 3 долгих года, этого оказалось достаточно, чтобы люди не обратили внимания на остальные пункты большевистской программы. Конец войны и выход с оккупированных территорий – это неизбежная историческая перспектива. Выбор тут только между тем, чтобы стать ее жертвой или ее возглавить. Понятно, что вы до сих пор пытаетесь сохранить лицо. Вам кажется, что вы не можете позволить себе капитуляцию. Но правда в том, что всем совершенно плевать на ваше лицо. На него никто не смотрит. Не будет никакой капитуляции, потому что для капитуляции кто-то должен ждать побед. Кто-то должен всерьез поддерживать эту войну и быть заинтересованным в ее продолжении. Но прямо сейчас большинству есть дело только до того, чтобы государство в своих армейских сапогах перестало ломиться в частную жизнь людей. И если государство это сделает, инерции абсолютного счастья вполне хватит для того, чтобы перескочить хотя бы эти выборы. А может и дальше продержаться. Самый главный вопрос, на что вы рассчитываете, не останавливая войну прямо сейчас и не уходя с оккупированных территорий немедленно? С какой стороны вам должно прийти какое-то избавление? Эксперты некоторые сейчас говорят, что вы надеетесь на президентские выборы в Соединенных Штатах. Мол, надо день простоять, до ночи продержаться, а там в Белый дом вернется Трамп. И... собственно, непонятно даже, что должно тогда случиться. На всякий случай напоминаю, это уже как минимум 3-е чудо, на которое вы надеетесь. Зима в Европе и парламентские выборы в США желаемого результата вам не принесли. Но давайте разберемся с 3-й надеждой на чудо. Ваш план заключается в том, чтобы свой режим и свою жизнь поставить на избрание Дональда Трампа президентом Соединенных Штатов. На событие, которое произойдет с вероятностью уж точно не более 50%, и на которое вы не можете повлиять никак. И в любом случае, вступление Трампа в должность случится, если случится, только в январе 2025 года. К тому моменту война в Украине будет идти почти полные 3 года, и при нынешней динамике потерь будет уж никак не меньше 150 тысяч трупами только. А что будет после того, как все нужные совпадения совпадут? Все вероятности, минимальные и мизерные, сыграют в вашу сторону, и на 35-м месяце войны в Соединенных Штатах воцарится Дональд Трамп, который всю свою риторику строит на национальной безопасности и на апелляции к простым рабочим, живущим в глубинке. По вашей логике, этот самый Дональд Трамп должен выйти к трибуне и сказать: «Дорогие рабочие компании Lockheed Martin, производящие химарсы для Украины, мы отбираем у вас заказы и рабочие места. Идите по домам на пособие по безработице. Потому что мы хотим дружить со страной, которая через слово грозит нам ядерным ударом». Так, что ли? Ну да бог с ним. Допустим, придет тот Дональд Трамп, которого вы себе нафантазировали. Даже предположим, что это нормально, поставить все, что у вас есть, на непредсказуемых американских избирателей и на воображаемого вами Трампа. Но до этого 1,5 года еще. А за предыдущие 1,5 года у вас уже было 2 взрыва Крымского моста, уже дроны по Кремлю прилетали,
Уже пришлось мобилизацию объявлять, и даже толпа наемников уже была в паре сотен километров от того, чтобы вашими телами украсить фонарные столбы на Тверской. Вы думаете, у вас реально есть время дожидаться чуда, на которое вы рассчитываете? Вы думаете, что следующие 1,5 года у вас пройдут тихо и спокойно? Примите уже реальность такой, как она есть. Война будет закончена, российские войска будут выведены с оккупированных территорий Украины. Иного сценария нет. Вы не сможете удерживать территорию чужой страны, когда против этого выступает коалиция из стран, составляющих половину ВВП планеты, когда армия этой страны полна решимости их обратно отбить, и когда жители этих территорий спят и видят, как вас оттуда прогнать. Успешной оккупации такого рода не бывает. Вы все равно оттуда уйдете. Но сейчас у вас есть реальная возможность сделать это так, чтобы хотя бы сохранить власть. А потом, может быть, вырулить и продолжать править, а может быть и нет. Но сейчас у вас будет шанс. А еще много людей сохранят свои жизни. Чудо не случится. Убытки вы не вернете. Но пока эти убытки можно хотя бы попробовать зафиксировать. И единственный настоящий вопрос – произойдет это с вами или уже без вас? Владимир Путин и компания вокруг него не очень хочется давать вам хорошие советы. Было бы не так уж и плохо, чтобы вы и дальше преуспевали в своей фундаментальной глупости и продолжали войну, которая вас убьет. Но беда в том, что вместе с вами, дураками, она убьет еще десятки и сотни тысяч людей. Вас не жалко, а их очень даже. Бросайте ружье, пока не поздно, и всплывайте. Лучше люди потерпят ваши физиономии еще какое-то количество лет, чем полягут в пользу их скорейшего исчезновения. До завтра.